Что такое стыд? Стыд ⁇ это одно из самых сложно переживаемых чувств, которое характеризуется как раз тем, что он не переживается и блокирует переживание всех остальных чувств тоже. Характеризуется тем, что я хочу исчезнуть. Ну, вот феноменология стыда ⁇ она такая, что я хочу исчезнуть или не быть, чтобы меня не было. Он связан с недостаточной поддержкой во внешней среде или с недостаточной поддержкой поля. Или связан с какой-то потребностью, которая вот не была удовлетворена, но хочет удовлетвориться, но это как ребеночек, не знаю, приходит там к маме с каким-то рисунком своим и хочет, чтобы она его похвалила. Или там ручки тянет к ней, потому что хочет, ну, нежности какой-то. И остается невстреченным в этом, ну, или игнорируется, или отвергается. И тогда вот, когда я остаюсь, ну, в уязвимости своей, потому что стыд связан с уязвимостью, в уязвимости, открытости, и я не встречен, то эта потребность ну, закрывается стыдом. И дальше, следовательно, свое, ну, какое-то желание нежности мне уже невозможно в этот мир принести, потому что мне стыдно.